Лучших и худших людей я не различаю. Я различаю людей, осознавших свое величие человека, или же еще угнетенного самосознания. Школа естественного оздоровления, она прежде всего будет душу человека, воскресает Духовный мир перед его глазами. Физическое тело необходимо держать в соответствующей чистоте, но ведь это уже вторично. И без физического тела духовность тоже не может быть полноценной. Все в комплексе, все в гармонии. Я стремлюсь к тому, чтобы человек осознал свою гармоничность. Встроенную в этот мир, я вижу, как люди меняются. Особенно сегодня. Сегодня уже четвертый день. Три дня была климатизация. <клес> Внедрение в понятие о том, что человек свободен. Понятие о том, что каждый является великолепным созданием, творением Господа. И каждый должен понимать, что он создан для того, чтобы отдать все свои силы обществу и природе, не забывая, конечно, и о том, что если он здоров, он может это сделать. А если он болен, ущербен, если он весь в каких-то нелепых привычках, прихотях, самоублажения, ничего же не получится. Кому это надо ублажать отдельного пигмея, который не понимает, что он создан для того, чтобы творить, а не для того, чтобы собирать крошки со стола.